Матірі телеканалу Тоніс, програма, яка не байдуже до вашого здоров'я. Моє ім'я – Світлана Умінська. І сьогодні ми поговоримо про психологічні травми у дітей та підлітків. Як вийти із цього стану? Дізнавайтеся разом із нами. Зустрічати депресію з посмішкою. Правильний підхід. Депресія подумає, що ви ідіот і втече. Але це потрібно бути зрілою особистістю Всесвітньо відомим актором, самим Робертом Де Ніро, щоб у віці за 60 знати, що робити, коли туга гризе душу, і що казати про дітей та підлітків з їх несформованим психологічним імунітетом, духом максималізму і гострим світосприйняттям, про те, як же допомогти своїй дитині подолати стрес, депресію та психологічну травму сьогодні, ало лікарю. Я представляю гостей нашої сьогоднішньої програми. Це Анатолій Чуприков, психіатр, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедрою дитячої, судової та соціальної психіатрії Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупака заслужений діяч науки і техніки України. Пане Анатолію, вітаю вас. Добрий день. А також Алла Янсон, психолог, консультант, панява. Ми вітання. Здравствуйте. Як завжди, на початку нашої програми я нагадую, що для вас працює наша телефонна лінія і номер незмінний. Телефонуйте просто зараз 490 11 34. Ми будемо раді вам допомогти. Тож кажуть, що всі наші проблеми вони родом з дитинства. Чи це правда, пане Анатолію? Ну, в общем, я согласен, согласен в значительной степени с этим тезисом, потому что действительно некоторые травмы, которые мы получаем в детстве, они находят отзвук в нашей последующей жизни, иногда даже во взрослой жизни. То есть, если мы не будем реагировать на какие-то симптомы, знаки психологического розладу травмы у дитини, все это дитина потом спроектует на свое майбутнє життя. Чи я права, Понял? Ну, Да, можно сказать так. Пожалуйста. Ну, мое мнение такое, что то, что мы называем психологическими травмами, это есть определенный опыт. Соответственно, благодаря этому опыту, да, у нас формируется, как бы мы как личность становимся. Ни для кого не секрет, что самые известные и знаменитые, да, люди в мире, они достаточно тяжелую жизнь проживали. То есть, если относиться к этому, что человек приобретает, ну, приобретает больше силы, он становится более опытный, то можно сказать, что мы все формируемся от психологических травм ну, можно еще назвать как опыт. А все-таки я не думаю, что у детей там неврозы, стрессы, депрессии – это что-то доброе. А, в принципе, насколько часто сегодня такие серьезные психологические патологии встречаются среди наших детей? А, Пан Анатолий, какая статистика, возможно, приблизные цифры? Вы знаете, понимаем, к, к счастью, к счастью, депрессии практически достаточно редки среди детей и подростков. Дело в том, что, может быть, мы не всегда их умеем диагностировать. Распитнаты. Да, по крайней мере, у детей, например, эмоциональная сфера еще не окончательно сформирована. И поэтому, например, у них депрессия может как бы маскироваться необычным поведением и так далее. Вот. А в подростковом возрасте... Некоторые формы асоциального поведения на самом деле свидетельствуют о том, что ребенок э, таки находится в депрессии. Так, а, поняла. С вашего опыта, с вашей практикой, насколько часто сегодня дитка страждают на такие стрессы а, ну, Наверное, самое главное сначала понять, что сейчас а, деп депрессия, да, она как бы разрекламирована очень сильно. И сейчас, когда человек сталкивается с какими-то негативными эмоциями, модно называть депрессией, да, потому что общество нам полностью все время везде показывает. Журналы откроешь, депрессия, телевизор везде. Поэтому сейчас это как бы модно, и некоторым это, как говорится... Я так сказала, да, то есть сейчас чего? состояние какого-то дискомфорта люди все называют депрессией. Я сталкиваюсь с тем, что в основном, когда подростки или детки у них э, вот приводят и говорят, что у ребенка депрессия, это э, чаще всего связано с тем, что у ребенка всегда идет, он себя всегда оценивает по отношению к другим людям. У него какой-то конфликт произошел например, со своим сверстником, да? он не смог за себя постоять, или что-то произошло в коллективе, особенно если подростки, то есть они тотально уже имеют влияние на детей. Поэтому э, это можно назвать как какой-то стресс, но просто здесь очень важно понимать, что мы все равно, все равно у нас перемены настроения от того, как на нас э, в контакте с другими людьми. И это как бы влияет очень сильно нас, поэтому здесь надо разбираться э, ну, более глубоко, потому что чаще всего дети, они чувствовать дискомфорт или упад настроения того, что они столкнулись с непониманием от, с да, другими людьми. Одна причина. А какие причина? есть, наконец, состояния, которые практически являются вырожденными. Они просто проявляются в определенном как бы, возрасте, а человек потихонечку к этому идет. Это может проявиться и в детском возрасте, и особенно в подростковом. И это не будет связано с какими-то межличностными отношениями, с товарищами и так далее. Это хотя, очень да, я, так. хотя может принимать форму, скажем, дискомфорта в отношениях, даже с родными, с близкими и так далее. Например, состояние ⁇ достаточно часто приходится встречаться со страхами ⁇ Но очень часто при этом родители, которые приводят таких детей, подростков, они сами... Іміють страхи, страхи. те, що страхи, ви знаєте, ви попередили просто моє наступне запитання. Да. Чи є депресія такі стани патологічні, психологічні, можливо, мають якийсь генетичний, генетичну причину є спадковими? Тобто, якщо батьки мали якусь схильність до депресії, чи може це передатися у такий доволі неприємний спадок, так і дитині? Практично може, Може. І поэтому. желательно когда вы придете к специалисту то рассказать и о своей истории было ли это у вас тогда в принципе как бы масштабы вот, болезненного состояния они будут более понятны и будет понятно о том, что желательно, может быть, подлечить и ребенка, и одновременно родителя. И, всю родину, и родители тоже. Так, а в принципе, как вы правите, на что батькам сейчас уже следует звертать увагу? Какие симптомы имеют початок депрессии, какого-то психологического розладу у дитини? На что варто звернути увагу? Что может напокоить батьков? Поняло? смотря какой возраст. Мы сейчас говорим больше о подростках или о детках? Давайте пройдём Давайте про всіх поговоримо так і про дітей, і это вже очень про підлітків. Давайте ще й просто різне візрасне е-е період. Розділимо на групи дикови, давайте. Там mm -hmm. від 5 до 10 і так далі. Для подростков, конечно, первый симптом, если он полностью закрыт в комнате, не, не выходит общаться с другими, как бы да, друзьями. Сейчас это, ну, по крайней мере у меня в практике, ко мне приходит и очень часто распространяется, когда подросток именно очень сильно погружен в какие-то компьютерные игры. Это большой сигнал, я считаю, что для родителей. И здесь очень важно, чтобы ребенка ни в коем случае не оставлять в таком состоянии. Его максимально надо, как бы выдернуть с этого состояния и куда то направить потому что он может долго как бы вариться в этих всех да ты на вид а что ж чем какие сейчас симптомы ма батьков? батькил анаольли отсутствие контактов со сверстниками скажем перестали интересовать не только друзья но и подруги вот. перестал звонить в некоторых случаях даже отказывается от работы с телевизором, с компьютером, ложится в постель и лежит. Это очень плохие симптомы, которые требуют обязательного контакта со специалистом. Я вам благодарю. Я еще раз напомню нашим зрителям, что для вас работает на наша телефонная линия номер неизменный, 490 11 34. Мы ждем на ваши вопросы, пожалуйста. Мы сейчас говорили о большинстве подростков, а что до совсем маленьких детей, у них может развиваться депрессия, когда дитинцы, там, как я сказала, 5 лет, может быть 3, может быть немного больше? знаете, сегодня мы уже знаем о том, что скажем, даже у младенцев неожиданное не, неожиданное как бы отсутствие контакта с родной матерью да. может привести к такому